Напоминаю, что телефон прямого эфира программы «Говорит губерния» 45 66 45. Звоните, высказывайтесь. А в этой части программы мы поговорим вот о чем. Буквально накануне компания «Газпром» газораспределение «Дальний Восток» сообщила о том, что начиная с сентября потребители начнут получать разноцветные квитанции, и это такой способ борьбы с должниками. Вот, собственно, как это будет работать, на какой эффект рассчитывает компания, мы и пригласили в студию поговорить об этом Татьяну Седову, заместителя начальника отдела по реализации газа населению компании «Газпром» газораспределение «Дальний Восток». Татьяна Валентиновна, добрый вечер. Добрый вечер. Ну вот смотрите, в октябре, раз за сентябрь, если я правильно понимаю, в октябре потребители получат квитанции. Кто-то получит квитанции разноцветные. Что это за сигналы, как их нужно правильно читать и воспринимать? Такой квитанцией мы хотим показать нашим потребителям, обратить их внимание на необходимость оплаты задолженности за наши услуги, за услуги газоснабжения. То есть... Какой цвет что означает? Да. У нас два варианта. Вот есть такая желтая квитанция. Она означает наличие долга свыше 3 месяцев и начисление пени за просрочку платежа. И есть оранжевая квитанция. Она значит, что на данную задолженность уже ведется исковое производство. То есть подан иск в суд, да, получается? Да, все верно. Угу. А вот там по месяцам, да, идет, или при достижении какой-то суммы уже вот появляется цветная квитанция? Цветная квитанция появляется при наличии задолженности свыше 3 месяцев. А тем, кто платит в срок, у тех что? Тем, кто платит регулярно, приходят обычные беленькие квитанции. Хорошо, предположим, кто-то получил желтую или, не дай бог, оранжевую квитанцию. Это же повод задуматься и понять, что делать. Что делать, собственно? Оплатить задолженность. На наших квитанциях есть все реквизиты нашей организации для оплаты. Даже QR-код, я смотрю. Да, QR-код, штрих-код. То есть оплатить можно у всех платежных агентов. Я почему спрашиваю? Потому что, если, как вы сказали, если оранжевая квитанция, значит, дело уже находится в суде, и будет достаточно просто погасить, или надо будет принести, какой-то чек, чтобы все-таки судебное производство было закрыто? Необходимо оплатить квитанцию, и вообще мы видим, на прошествии 1-2 дней этот платеж поступает на лицевой счет абонента. Приносить нам квитанцию не обязательно, но если уже есть решение суда, в таком случае необходимо будет оплатить судебные издержки. Как вы считаете, насколько действенна вот такая мера, как цветные квитанции? То есть, по большому счету, ведь нужно знать, что, желтая квитанция – это вот то, оранжевая – это другое, значит. Хотя я бы, например, получал белую квитанцию, получил на цветной бумаге. Может быть, не обратил внимания. Для этого мы объясняем людям, собственно, что происходит. Если долг будет погашен, снова будет человек получать белые квитанции, правильно я понимаю? Все правильно. Если не погасит, что дальше? Просто исковое производство, дальше судебные приставы. Как все развивается? Да, вообще у нас есть несколько методов работы с задолженностью. Мы начинаем с претензионной работы, безусловно, то есть абонента регулярно предупреждаем о том, что у него есть долг, направляем ему различные уведомления. Дальше, при отсутствии реакции со стороны потребителя, мы направляем иск в суд. То есть это не просто так, что я получил нежданно-негаданно такую жуткую оранжевую квитанцию, которая должна заставить задуматься. А вот тут можно я встряну, потому что наши подписчики считают, что может быть все-таки ошибка, потому что наша подписчица жалуется, платит своевременно, ни разу не нарушила, а к ней все равно однажды пришли сотрудники газовой компании, которые собрались ее отключать. Вы бы видели их лица, она говорит: ой, куда бы деться, такие пренебрежительные ко мне, как к бичихе какой-то пришли. Показала им квитанции, а надо было, говорит, показать, где раки зимуют. Они, конечно же, ушли, но даже не извинились. Вот она говорит, что вдруг получит квитанцию не того цвета при своевременной уплате. Что тогда делать? Да, Татьяна Валентиновна, если человек, он знает, что он платит, никто не застрахован, наверное, от ошибки, так бывает, так случается, но если случилось, что человек знает, что он платил, вдруг приходит например, уже желтая квитанция, как действовать в этой ситуации? Сразу скажу, что такие ситуации все-таки крайне маловероятны, возможно, какое-то исключение. На наших квитанциях есть наши адреса, в том числе электронный адрес, есть все номера телефонов, телефон абонентного отдела, адрес. Всегда можно к нам приехать, ситуацию выяснить, привести квитанции. Маловероятно, но, возможно, может быть,
ошиблись в какой-то цифре, Ну, платеж пошел не это вот в туда. виде исключения, пожалуй, Ну и такое, это, всегда конечно, идем бывает, но навстречу. никто не застрахован, как говорится. Но, кстати, вот сегодня написал издание ДВХ, такие квитанции светофоры будет рассылать еще и фонд капитального строительства. Правда, в отличие от вашей организации, да, будет только один вид предупреждения. Я процитирую то, что пишет издание. Итак, одной из мер, принимаемых для борьбы с должниками, является нанесение красной полосы на квитанции собственников. И получение такой квитанции говорит о срочной необходимости гасить долг. В сентябре квитанции с красной меткой увидят должники в городах Хабаровск, Комсомольск-на-Амуре, Амурск, а также в Хабаровском и Солнечном районах края. Конец цитаты. Нина, что по этому поводу пишут пользователи социальных сетей? А знаете, пользователи социальных сетей тут сходятся в одном. Люди как не платили, так и не будут платить. И неважно, какого цвета квитанция. Совесть всех у нас одного цвета. Никогда бы не подумала, что может заставить человека платить по долгам. Нужно просто изменить цвет квитанции. И тут шутят. Цвет настроения синий, как в песне Киркорова. Ну, в нашем случае, видимо, желтый и оранжевый. Зарплату, говорят, сначала повысьте, а потом уже спрашивайте жителей Хабаровска и других регионов. Ну и опять же пишут, кто платил, тот будет платить, кто не платил, тот платить не будут. И желают, чтобы у всех появилась купюра с Хабаровском, чтобы все смогли оплатить свои долги. Кстати, стандартные комментарии, что вот вечно повысить зарплату. Но Да, это давайте примем звонок и вот потом обсудим, кстати, то, что говорилось в комментариях. Михаил у нас на связи. Михаил, добрый вечер, слушаем вас. Добрый вечер. Смотрите, у меня сложилась интересная такая ситуация с электроснабжением. Когда в один месяц я увидел, не успел своевременно оплатить, на следующий месяц заплатил 25 числа, предположим, да, и на третий месяц там тоже что-то такое не очень вовремя. И вот генерирующая компания 3 месяца, видя этот красный флаг минусовый, мне начала, предпринимать разного рода действия. Вот я вижу, что в данном случае «Газпром» идет примерно по этому же пути, поэтому вот такие вилки хотелось бы, чтобы они были проанализированы и как-то исключены. Да, спасибо за рекомендацию. Татьяна Валентиновна, смотрите. Вот хочется понять, а в принципе, вот откуда взялась эта система, ну вот, как я для себя ее назвал, квитанции, светофоры, сигнальная система. Это где-то такой опыт используется? Если да, то он насколько эффективен? Что скажете по этому поводу? Вообще, этот проект – это наша собственная разработка, такой, скажем, пилотный проект. Поэтому мы сейчас взяли небольшой сегмент потребителей, которым мы будем направлять данную квитанцию пока для оценки эффективности. И о каких-либо результатах сможем поговорить, наверное, уже в первом квартале 2020 года. То есть мы берем себе полгода на реализацию этого проекта. То есть это пилотный такой проект? Да, для нас это пилотный проект. Еще мнение из социальных сетей. Давайте послушаем. Спрашивают, что стоимость цветной бумаги значительно дороже, чем белой бумаги. И вот кто же будет платить за цветную бумагу, спрашивает Артем. Хороший вопрос, но я не знаю, мне кажется, разница-то небольшая должна быть в стоимости. На стоимости газа для наших потребителей это не отразится никаким образом. Очень важное уточнение. В целом, сколько сейчас задолжали потребители газовой компании, вот если говорить об объемах проблем? На 1 октября в целом по Хабаровскому краю потребители должны нашей организации за газ порядка 180 миллионов рублей. Ну, сумма-то не маленькая, мягко говоря. А вот можно ли составить такой портрет должника? Кто в среднем не платит? Это ведь не всегда люди маргинальные, да, скажем, просто принципиальные какие-то или просто некогда? Разные ситуации бывают у людей. Возможно, выезды на длительное время, какие-то вахты. Некоторые даже говорят, что забывают оплатить. Вот это будет хорошее напоминание. У нас Возможно, есть еще один звонок. Лариса, добрый вечер, слушаем вас. Добрый вечер. Вот вы сейчас говорили, если приходит квитанция ошибочно, что другого цвета, почему этот человек, если оплачивает постоянно, должен ехать к кому-то? Почему он должен тратить другие деньги, свои же? Хорошо, вопрос понятен. Ну, то есть, по большому счету, есть ли возможность дистанционно решить проблему? Конечно. С нами можно связаться и по телефону, а не тут по нескольким телефонам, которые указаны в наших квитанциях. Можно написать электронное письмо как на наш сайт, так и на электронный адрес. Он тоже указан в квитанции. Можно попросить по электронному адресу, чтобы вам перезвонили, и вам не придется даже тратить, может быть, баланс своего телефона и так далее.
Мы, еще раз говорю, всегда идем навстречу нашим абонентам. А давайте напомним, вот насчет задолженности. Она, пени на нее начинает капать с 3-го месяца, да, насколько я помню, или как это все Ну, складывается? по закону пеня начинает начисляться с 31-го дня просрочки. С 31-го. Да. То есть потом вот такой неплохой потребительский кредит выходит, насколько я понимаю. Ну, к сожалению, да. Так и такое бывает. Ну что ж, спасибо вам за то, что пришли к нам в студию, за то, что ответили на наши вопросы. Я напомню, что у нас в гостях была Татьяна Седова, заместитель начальника отдела по реализации газа населению компании «Газпром газораспределение Дальний Восток». Мы говорили о том, что уже за сентябрь абоненты компании начнут получать квитанции разного цвета, но вот цветные квитанции получат только те, кто имеет некую задолженность. Следите внимательно за тем, что у вас будет лежать в почтовом ящике. Но я предлагаю вернуться к Да, Нина, прошу тебя. Да, возвращаемся к интерактивному голосованию. Мы предлагали нашим подписчикам порассуждать на тему, стоит ли нашим людям предпенсионного и пенсионного возраста садиться за парту. И вот что они пишут. Если человек в силах работать после 55, а то и 60 лет, то он сам будет работать и, конечно же, найдет, где работать. А если он уже весь больной, то какое ему даже обучение, не говоря уже о работе? Что может сделать 70-летний пекарь, кондуктор, врач и так далее? Студенты с дипломами, опять же, пишут, не могут устроиться на работу, а тут предпенсионеры с какими-то бумажками. Такое ощущение, пишут, что правительство просто издевается над нами. Увеличение пенсионного возраста – это издевательство, опять же, над людьми. В свое время люди получили образование и много лет трудились. Они заслуживают уважения, считает Ирина, полноценного отдыха и достойной пенсии. А в итоге что? Должны опять садиться за парту, опять учиться и работать потом до самой смерти, при этом не жить, а существовать на мизерные зарплаты и пенсии.